И не далее, как несколько дней назад, у нас была целая серия концертов с замечательным коллективом «Сеньоро». Певцы Эстонии Райан Валбре и Игорь Северянин. Сейчас я передам микрофон Светлане, но вот такой маленький поэтический мостик, который ведет нас в поэзию и в атмосферу северянинского мира. Она на пальчиках привстала и подарила губы мне. Я целовал ее устало в сырой осенней тишине. И слезы капали беззвучно в сырой осенней тишине. Гас скучный день, и было скучно, как все, что только не во сне. Ваше платье изысканно,
Вожитая малозоева, а дорожка песочная от листовых разузорена, точно лапы паучные, точно нет ягуарвы, то точно женщины, ночь всегда попрачная. Упоенье любовное вам судьбой предназначено, шумным платьем уаровом, шумным платьем уаровом вы такая стерная, вы такая изящная, но кого же в любовнике? И найдется ли пара вам? Ножки плену путайте дорогим ягуаром, и садясь комфортабельно в антурете бензиновом. Жизнь доверьте вы, мальчик, в макинтоше резиновом, и закройте глаза ему вашим платьем жасминовым, шумным платьем муаровым. Шумным платьем муаровым. Потом мы уедем, Паша уедет в свой Берлин, я в свой Нью-Йорк.
Светочка в свою дарку, Леона останется здесь, в Таллине. И когда судьба нам предрасположит еще звезды таким образом, что мы снова встретимся в этом составе. Вы знаете, эта программа, как я вам уже сказал, она очень полифонична. Я спрашиваю, а почему вот вы вот эти поэты выбираете? Я говорю, есть, конечно, принцип. Принцип этот заключен в строчке Бальмонта. Нам нравятся поэты, похожие на нас. Поэтому я в свой репертуар включаю исключительно тех поэтов, которые резонируют с моей душой. Но их гораздо больше, чем может вместить одна программа. Поэтому нельзя объять необъятное. И вот сегодня вот такие поэты посетили наш бал. Но есть один поэт, без которого я не мыслю ни одной программы «Бал поэтов». Это прекрасный русский поэт Саша Чёрный. Слышали вы такого поэта? Это поэт, который стоит несколько особняком. К нему невозможно приклеить ни один изм, потому что он писал совершенно необычно. Марина Цветаева когда-то говорила, есть поэты для праздников, а есть поэты для будин. Саша Чёрный, не случайно выбрал себе такой псевдоним, потому что своими поэтическими произведениями он описывал черные будни. Но, чтобы немножечко погрузиться в более такую юмористическую атмосферу, Саша Чёрного, Лёночка, можно я попрошу тебя к роялю? Ну, сыграем какую-нибудь веселую песенку, после которой мне будет легче читать Саша Чёрного. Утро в 12 влетает знакомый. Вы дома? К несчастью, я.
кармане послал фигу, бросаю немецкую книгу и слушаю вялый суров поток из ненужных мне слов. Вчера он торчал на концерте, ему не терпелось до смерти обрушить на нервы мои дешевые чувства свои. Обрушил. А два полудни мозги мои были как студни, но дверь не запирая за ним и жажды работы на ним, услышал я новый звонок. Пришел кровопустник, щенок, несчастный влюбился в кого-то, с багровым лицом идет и кричал на ней о богине, а я ее толстой пустыней в душе называл беспощадно, не слушал. Суйку и сады кивал головой сердечный, мямлил, конечно, конечно, четыре ушел он. Четыре! Как тигр я шагал по квартире, в пять ожил и вытер в пот, за первый сел перевод. Звонок с добродушием ведьмы встречаю поэта в передней. Сегодня собрат именинник и просит дать взаймы полтинник с восторгом, но он остается. В гостиную томно плетется, достал из-за пазухи кипу и с хрипом, и сипом, и скрипом читает, а бес меня в сердце толкает. Ударь его лапой в ухо, воткни кочергу ему в брюхо. Квартира, там с классной, харчевня, прелестная рябая девица, нечаянно месяц в деревне прочла и пришла поделиться. Зачем она замуж не вышла? Зачем тут лопатки и вышла ко мне, направляясь сначала, она под трамвай не попала. Звонок, широлыжный бродячий, с случайной знакомой подачи, разделся, подсел фортепиано и лупит. Не правда ли? Странно. Какие-то люди входили, какие-то люди звонили, боясь, что кого-нибудь плюхну. Я бегал тихонько на кухню и плакал над вьюшкой грязной, над жизнью своей бездной, праздной. Ревет сынок, побит, забыл с плюсом. Жена на локоны взяла последний рубль, супруг, убитый лавочкой и плюсом, подсчитывает месячную убыль. Кряхтят насчет отжалки и копейки, покупка зонтика и дров пробила брешь, а розовый капот из бумазейки бросает в топ склонившуюся брешь. Над самой головой на сыристовый чижик, хоть пташка божия не кушала с утра, на блюдце киснет одинокий рыжик, а водка выпита до капельки вчера. Дочурка под кроватью ставит кошке клизму в наплыве счастья, полуоткрывший рот, и кошка мрачному, предавшись пессимизму, трагичным голосом взволнованно орёт. Безбровая сестра в обрезной кацарейке насилует прослуженный рояль, а за стеной жиличка белошвейка поет романс. Пойми мою печаль, как не понять. В столовой тараканы оставили черствый хлеб, задумали слегка, в буфете дребезжат сочувственно стаканы и сырость слезами с потолка. Давайте ей похлопаем за сына. Слушайте, это наше.
и иронии, я бы даже сказал, и сарказма, и грусти, и юмором. Городская сказка. Профиль тоньше коней, глаза, как спелые сливы, шеи, остан, как у леди годин. Девку с душой безмерной, как с первой скрипка оркестра, недаром прозвали Мадонной медички шестого семестра. Пришел к Мадонне филолог Борис Семенович Святкин. Рассказ вам будет недолг. Филолог влюбился по пятке. Влюбился жестоко и сразу. Глаза ее, губы ее, уши. Сидел за фразу, бился, как рыба на суше. Хотелось быть ее чашкой, братом или теткой, ее эмалевой пряжкой и даже зубной щеткой. Устали. Варвара Петровна, о, как дрожат ваши ручки, шепнул филолог влюбленно, а в сердце вонзились колючки. Устала, скрывала студент. Труп был жив и дрянь. Хоп, встали инструменты, руки, конечно, изядны. Потом у Калинки на мост осмотрела своих венеричек, устала, их было доста. Что сказать? Вычти спички, спички лежат на кошке. Ну вот вернулась обратно, вынула почки у кошки и зашила ее обратно. Потом нам с подругой достались препараты к гнилой пуповине. Потом был скучный анализ, выделение в моче мочевины. Я прошу извинений, я роль хозяйки забыл. Коллега, возьмите варенье. Сама я сегодня варила. Фадей Семенович Святкин шепнул беззвучно «Спасибо». А в горле громкий со сладкий бился, как в неводе рыба. Не хотелось быть ее чашкой, не братом ее и не теткой, не моей пряжкой и не зубной ее щеткой. Взглянул на календарь, и хвост трубой поднял моментально, потом подрал на лестницу, как встарь, и завопил легко и канально. Весенний брак, гражданский брак, спешите, кошки, на чердак. И кактус мой, о чудо из чудес, залитый чай и кофейной гущей, как новый лазарь взял и воскрес, и с каждым днем прет из земли все пуще. Зеленый шум, я поражен, как много дум наводит он. Уже с панели смешиваюсь и грязь, ругаясь, скалывают дворники лихие. Уже забрел ко мне сегодня князь, взял теплый жар и лыжи беговые. Весна, весна, пою, как бард, несите зимний хлам в ломбард. Сеет солнце, ей-богу, ничего. Весенняя разумость спугнула дым и копоть. Мороз уже не щиплет никого, но многим нечего, как из зима лопать. Деревья ждут, гниет вода, и пьяных больше, чем всегда. Создатель мой, спасибо за весну. Я думал, что она не повторится, но дай сбежать в лесную тишину от злобы дня, холеры и столицы. Весенний ветер за дверями, кого полюбиться, черт возьми. Ласкаешь ты, я мой друг, необычайный.
сегодняшнего нашего концерта.